Всем привет, меня зовут Вика. Давайте посмотрим сегодня новый расклад Таро. Кто положил на вас глаз? Может быть, у вас есть тайная поклонница, а вы об этом даже не знаете. А ну-ка, давайте заглянем в потайные вашей судьбы. Итак, как всегда, настраиваемся на расклад. Для энергообмена ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал и смотрим, какая сейчас у вас проигрывается ситуация. Вот какое-то, вы знаете, вот состояние сейчас, то ли одиночество, то ли вы себя, вот как знаете, вот добровольно заточили. Ну, заточили это в переносном смысле, конечно, когда ничего не хочется. Есть куда пойти, но особо нет настроения, да, вот такой вот своего рода волк-одиночка какой-то вы стали, и может быть даже это вас в некоторой степени даже устраивает. У вас была проблема серьезнейшая с женщиной. У кого-то это может проиграться просто ссора какая-то, да. У кого-то это был разрыв. Но дело в том, что даже может проигрываться, что вы эту женщину еще не отпустили, и большая вероятность того, что вы все еще надеетесь с ней помириться. Может быть, глубоко в душе, да, вот если бы она попросила, извинилась, покаялась, то не исключено, что вы бы ее и простили, потому что эта женщина вам очень дорога. Вы, может быть, даже очень долго и добивались эту женщину. Как-то вот она, может быть, даже не просто отдалась вам, вот отношения с ней. Вы даже, знаете, вы, может быть, подсознательно ждете звонка, либо же смс от этой женщины, несмотря на то, что она причинила вам боль, но какая-то, вот знаете, капелька надежды в вашей душе осталась. Вот не можете вы отпустить свою женщину. Так. Да, вот вы еще спите и видите. Либо же это еще свежая ссора у кого-то из вас, либо же у вас настолько сильная вот привязка, привычка, да, любовь, чувство к этой женщине, что даже спустя большое время вы, может быть, не можете ее отпустить. Вы такой, знаете, вы мужчина, в принципе, очень такой настырный, вы активный. Если бы вы захотели к ней прийти, да, вот вы бы запросто пришли и добились всего, что вы хотите, да, вы могли бы с ней помириться, но вам этого не хочется. Вот женщина вас настолько сильно обидела, что вы считаете это, ну, как бы ниже своего достоинства, что ли, да, вот брать и унижаться, да, то есть как бы она виновата, а почему вы должны идти и просить прощения, да. То есть вы могли бы, но вам не хочется этого. Несмотря на то, что огонек любви у вас еще не погас. Итак, давайте посмотрим, кто же положил глаз на вас и вообще, что творится у вас в личной жизни. Давайте-ка пока посмотрим, что у вас происходит в личной жизни. Так, а в личной жизни у вас проигрывался, ну, скорее всего, это в прошлом, любовный треугольник. Из-за этого, скорее всего, вы и расстались со своей женщиной. После этого у вас произошли очень сильные перемены, кардинальные перемены. Вы настолько были злые, да, мечевые, вот энергии, мечевые карты у нас выпали. То есть, получается, вы любили женщину, вы боготворили, вас предали, да, вот любовный треугольник у вас был. Этим самым причиним вам просто дичайшую боль. После этого, возможно, вы даже вот уединились, отгородились как-то вообще от личной жизни, да вам не до личной жизни было совершенно. Хотя вы мужчина очень любвеобильный. Вот вам и хочется, да, вот внутренне, может быть, вы мечтаете, вам очень хочется любви. Вам очень хочется отдавать нежность, ласку, заботу. Но после того, вот как вам причинили боль, да, вот вы вот отгородились от всех женщин. Мало того, что вы обозлились на них, вы им не доверяете, да, вот башня, стопроцентное разрушение произошло. То есть это разрушение не просто отношений, это даже разрушение скорее вашей жизни произошло.
То есть эта женщина, вот знаете, была как вашим смыслом жизни. И какой-то период, может быть, вы даже не знали, как жить дальше без нее. Вот когда вот как будто задыхаешься без человека, да, вот она нужна как воздух, ты не можешь ни есть, ни спать. Тебе просто физически плохо без этого человека. Поэтому какое-то время у кого-то, возможно, и сейчас, но никакой личной жизни особо нет, да, вот одноразовые я не беру, как бы, как всегда, для физиологии. Но вот серьезных отношений, ну нет как-то вот, ну я не вижу. Так, давайте-ка теперь посмотрим, что же в вашем окружении. Может быть, кто-то на вас глаз таки положил. Так. Знаете, у вас в вашем окружении, ну, по крайней мере, ну, я не скажу, что это прям сильно близкое ваше окружение. Вот есть какая-то женщина, вы с ней общаетесь. Возможно, у кого-то это переписка, да, вот, может быть, невзначай, но женщина вами заинтересовалась. Вы могли с ней то общаться, то не общаться. Это может быть и в переписке, у кого-то в жизни, может быть, да? Значит, смотрите, какая женщина, приблизительно вот описываю типаж. Женщина такая может проигрываться темноволосая, может быть в чем-то вот эмоционально она холодная, может быть с таким, знаете, вот жестким, больше мужским характером. Жень, только не пишите, пожалуйста, что это ваша бывшая, потому что я уже боюсь. Вы очень часто пишете, что похоже на бывшую вашу. Нет, это не бывшая, это другая женщина. Не все женщины, которые жесткие, да, либо с таким твердым характером, это бывшие. Так вот, значит, женщина, ну, с таким сильным стержнем, она сильная духом, такая, знаете, закаленная жизнью. Она прошла огонь, воду и медные трубы. Женщина, как я говорила, да, темноволосая, светлоглазая, среднего роста, может быть воздушного знака зодиака. Довольно такая умная, аналитический ум у нее. Она знает, чего хочет, она всегда добивается, чего хочет. Ну, то есть такая серьезная дама, не слюнтяйка какая-то, не размазня совершенно, нет. Такая в чем-то даже вот властная может быть. Не пугайтесь. Ну вот как-то вы с ней общаетесь, да? Может быть в переписке, может по работе. Ну то есть где-то вы с ней соприкасаетесь, да? Вы особо на нее внимания не обратили. То есть у вас то есть общение, то нет. Как-то, ну может быть по работе где-то кто-то пересекается, либо в компаниях, ну где угодно. То есть где-то вы с ней уже соприкасались. Ну, как-то вот, знаете, женщина на вас глаз положила, вы ей понравились, именно понравились, причем, смотрите, у нас выпали мечевые и король, и королева. То есть вы находитесь в таких вот жестких, серьезных энергиях по отношению к женщинам, и она такие жесткие по отношению к мужчине. То есть, вы понимаете, вот как-то так странно получается, она не доверяет особо мужчинам, вы не доверяете особо женщинам, но тем не менее она вами заинтересовалась, а вы пока на нее внимания не обратили. Ну, как-то не зацепила она вас. Может быть, даже на данный момент, вот именно, скорее всего, вы, может быть, сейчас и не общаетесь с ней по какой-то причине, да, может, она уехала, может быть, вы не были там в той компании, где с ней пересекались, ну, то есть, как-то то есть, то нет она вот. Хотя общение, вы знаете, общение с ней будет. Женщина довольно обеспеченная, я вам скажу. А знаете, вы вот ей понравились, потому что вот она видит в вас сильного мужчину. Вот не только физически сильного, а вообще вот морально, духовно. Она видит, что вы по характеру лидер. Вы умеете вести за собой людей. Вы такой вот, знаете, вот как говорят, настоящий мужик такой, да, вот за таким можно быть, как за каменной стеной. Вот она вас просканировала, да, любая женщина всегда сканирует мужчин. Это я вам так маленький женский секрет расскажу. Всегда. Женщина 100 раз все проверит, взвесит, обдумает, да, то есть так как сканер, да, подойдет, не подойдет. Ну, в принципе, мужчины точно так делают, так, когда знакомятся с женщинами.
И вот она поняла, что вы довольно такой достойный мужчина именно для серьезных отношений. Но пока что вот по какой-то причине, вот прям мне интересно, а почему вот, допустим, сейчас, если вы не общаетесь, по какой причине, давайте уточним, почему вы не общаетесь? Вы знаете, вот все-таки будут отношения с этой женщиной. Страхи, страхи, страхи. И постель будет, и отношения будут. Вот где-то снова вы в людном месте, либо же в компании пересечетесь. Вот вы не общаетесь, она, может быть, знаете, перестала даже специально выходить на контакт, либо же там, я не знаю, по работе, может быть, даже избегает как-то, чтобы с вами пока не пересекаться. Вот какие-то страхи ее одолевают. Вот страхи мужчин. Страхи может быть, что вы очень сильный, властный, серьезный мужчина, да, вот она вроде бы такая серьезная, властная женщина, и вы в то же время, и почему-то вот она испугалась немножко, но она выйдет на контакт, вот она выйдет, может она немного так заскучает за вами, знаете, как это обычно бывает. Так. Да, вот она заскучает и загрустит. Вот какое-то время вы с ней не будете общаться или уже не общаетесь. Хотя это, кстати, судьбоносная довольно женщина. Она выйдет на контакт, может быть, даже и сама как-то, вот, либо же напишет, позвонит, либо же как-то вот выведет, ну, все обстоятельства так выведет, что вы проявитесь, да, вот женщины народ-то хитрый, вы все, конечно, знаете об этом. Можно так обставить все обстоятельства, что мужчина сам, хочешь не хочешь, а заговорит, либо же напишет, ну, то есть, если умная женщина, это на раз-два расплюнуть просто, взять и мужчину немного обхитрить, как говорят, да? То есть у вас все равно выходят отношения с ней, потому что это судьбоносная женщина, это судьбоносное знакомство. Причем она снова проявится как-то очень резко и неожиданно в вашей жизни. Кубковая королева у нас выпала. Это женщина, которая будет дамой вашего сердца, которую вы будете любить. Это не просто какая-то девочка мимо проходящая, да. То есть, несмотря на то, что вот она с таким сильным характером, но не пугайтесь, потому что эту женщину, так же, как и вас, в некотором роде жизнь закалила, что ли, да, вот она привыкла все выбивать, пробивать, да, сама. Она также имела проблемы с мужчинами. Вы с женщинами, она с мужчинами, да. А все вот эти вот наши проблемы, они ведь закаляют нас. Они закаляют наш характер, да. Они учат нас многому. Мы делаем какие-то вот работы над ошибками, да. Это очень полезно. Я уже в одном из видео говорила, что очень полезно всегда делать работу над ошибками, чтобы снова не вляпаться в ту же ситуацию в следующих отношениях. Поэтому она довольно такая неплохая женщина. Не пугайтесь, что у нее сильный характер, да. Ну, как правило, в паре все равно кто-то сильнее, да, или женщина, или мужчина. Ну, конечно же, для сильной женщины нужен более сильный мужчина. И я думаю, вы все-таки сильнее, чем эта женщина. Вы сможете ее укротить, потому что, ну, любую женщину, в общем-то, нежностью, лаской, заботой, да, можно всегда превратить в белого и пушистого котенка. Главное это делать правильно. Поэтому, дорогие мужчины, вот так вот на вас положила женщина, которую вы знаете и в то же время даже не подозреваете, кто она, да, вот она есть в вашем окружении, вы как-то общаетесь с ней, но сейчас, возможно, вот она взяла некую паузу, вот она то ли испугалась, то ли ей нужно поразмыслить, обдумать, да, вот как действовать дальше, что делать дальше. Ну, то есть вот какая-то такая не очень простая ситуация, но она обязательно разрулится, и вы снова будете общаться с этой женщиной, а все начинается с малого. Сначала это какое-то дружеское, приятельское общение, а потом уже любовь-морковь. Так что все у вас будет хорошо. Кому понравился мой расклад, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал. И всем пока!